А, вы Да нормально. Дрюча. слышишь, что он говорит? Как на масленице было. Как трапа будет. Ты будто тут еще пожар будет. Вся тема горячо. Ага. Тут еще пожар будет. Там приготовили это, 2 ведра. На масленицу. Не жгите, тетенька, не жгите. Жалко. Легче лампочку поставить. Жалко тетю. Расскажи с масленицу. Жги, короче, маленький ребенок. Не жгите, тетенька, не жгите, тетенька. Не жалко. Упало все. Идите, пожалуйста. Вот он, Родион. Пойди, сбегай домой, принеси лопату какую-нибудь, любую. Железную. Тушить? Девочка Костя. Это без врагачки учил. Я вообще не помню. Ну, что падает. Будь всегда, Буду я. Да, я учился. Куда идти? Будет водка.